ярко, прямо пламень разгорелось. Огонь прямо поедающий. Хабхальский камин у меня разгорелся, теперь он прямо жарит. На расстоянии 2 метров где-то идет жар. То есть близко стоять уже нереально. Можно шашлык сделать из себя. Красивый хабхальский огонь. Огонь-ок. Огонек. Хабхальский огонек. Еще ветерок такой средний раздувает хорошо. Дровишки вчера подсохли. Сегодня я их правильно уложил. И они прямо разгорелись на 3-й день. Большой хабхальский костерок. Большой хабхальский огонек. Пламень хабхальского огня. Медитируйте на огне. Реально чудесный огонь. Он будет в записи, но он будет хабхальским огнем. Это как я рисунки рисую, так и огонь рисует в мгновении сегодняшнего дня, вечера. Вокруг звезды появились. На камеру это не снимет, на телефончик не возьмет. А вы смотрите на искорки и думаете, что сверху точно есть звезды. Возможно, завтра будет солнышко. А огонек он сейчас есть. Есть он чудесный, искрящийся огонек хабхальского камина. Даже там дрова рядом загорелись, внизу, под столом. Реальный огонек. Подойдем ближе, поджаримся. Вот они горят, там, видите? Новое пламень. Запасы дров. Он малиново, прекрасно. Есть фиолетово-синий пламенем, оранжевым. Конечно, больше красного оранжевого, но местами есть сине-фиолетовый огонь. Желтый, белый, оранжевый и сине-фиолетовый огонек. Там уже жару много. Жар и пламень. Огненный жар Хабхала. Чудесное пламя хабхальского огня. Посередине какой-то треугольничек у нас нарисовался, видите? Знаки древесные. Огненные.
рисунки пламени. Это чудо Абхазского огня. В журчании реки Улузень, ночного Хабхала вокруг, снежного Хабхала, пламенный огонь камина. Как жарко. Всем жаркий, яркий привет. Очень яркий, очень жаркий хабхальский привет. Огненный, чудесный, волшебный, сказочный, хабхальский. Огонь ок, костер ок.